Ну и пришло наше время испытывать камеру в соленой воде. Сейчас будем камеру топить обратно. Утопить. Дальше, Валерий. Дальше, тепер і так, щоб у нас... Ні, що отаку десь аж туди. Поки настроїмо, не випав з води. Поняв, хотів настроїть. Воно випихав з води, а за камінь давай схопив. А камні давай, які гострі, руки порізав. Драпав в углу. Це, мабуть, там рибок наснімали.
Вода, пляж, ну, вода постоянно чистая. Вот вы можете видеть, то есть тут сейчас где-то 2 метра глубина, вот, мы полностью видим дно, видим камни. Вот, и пляж тоже видите, да, 3 захода в пляж. Вот, это сейчас утро, люди только начинают сходиться. Вот, тут уже лежаки где-то были, просто их сейчас убрали. Вот смотрите, на этой стороне может солнце. Вода чистая. Вода чистая, прозрачная и очень солоная. Подписывайтесь на мой канал. Я буду максимально пробовать рассказывать все, что увидел. Вот. Так что приезжайте обязательно, отдыхайте, не жалейте денег, собирайте. Этого того стоит. Особенно для тех, кто еще никогда не ездил, никуда не отдыхал. Наберетесь кучу эмоций, начиная с самого перелета, кто не летал, и заканчивая отдыхом и обратным перелетом. Так что поэтому обязательно старайтесь путешествовать с детьми, отдыхать. И я уверен, в памяти у вас навсегда останутся эти эмоции и эти воспоминания. Так что, ребята, подписывайтесь на мой канал. Вот. Я желаю вам счастья, удачи, хороших солнечных дней. Вот. И всего хорошего. До скорой встречи. До свидания.